Поздоровайся. Всем привет. Сегодня у нас минус 32 градуса жары. Фокусировка. Да минус 31 уже. Потеплело. Потеплело, значит. Подожди, ничего не говори, все равно снег под ногами скрипит. Вон он. Пошли костер жечь. Что сожрал? Вооружившись спичками и бензином, идем жечь костер. Здесь. Ой, делай сама. Делай. Вон. Пробиваем целину. Снега по колено. Ладно, он хоть замерз и не так проваливается. Мон, у тебя тоже маска, да? Мон. Держи собаку. Держу собаку. Ну вот, получается, тут большая куча веток, которую занесло. Рядом большая куча веток поменьше, которую тоже занесло снегом. И это все образовалось с того момента, когда мы делали забор сетки рабицы по периметру. И вырубали, там заросли были. Дикие. Гремучие, дремучие. Вот. Собака уселась у моих ног. А Махмуд сейчас будет поджигать. Раз, два, три. Елка-палочка, гори. Ну вот, подкинули, молясь, маслица отработанного машинного масла. Загорелось получше. Но за маслом пришлось сходить. Вот, я отвел собаку, взял масло, пришел. Наблюдаем огонь. Ну вот, немного погодя, кучка уже осела маленько. Папа подбрасывает дровишки. Хорошо горит. Черный дым чадит, потому что там то ли шину, то ли камеру от колеса, я не помню. Шин, по-моему, кусок был. Вот. Вот там. Ох, пальцы жжет. Отойду. Ну и я тоже подкину. Гори, гори.
Кыш, кыш, кыш. В ход пошел старый забор. Вот мы уже перелезли забор, вернулись на строительную площадку, да, за некоторым инструментом, который нужно забрать. Вот. Сейчас покажем, что у нас тут еще внутри. Забыли фанеркой накрыть от снега. Накроем. Вчера работали, дорабатывали, доделывали свои темные делишки под цветом прожекторов. Здесь вот один прожектор стоял, а там в сугроб была воткнута лестница, был воткнут второй прожектор. Но показать я этого вам записать не смог вчера, потому что сел телефон. Показываю сейчас. Ну, рассказываю. Здесь вот уже вышли на 6-й ряд шпал. Всего их будет 9 от уровня пола. То есть вот 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот эта комната почти готова. Вот. Занимались вчера в основном вот этой комнатой. Комната водоподготовки, как мы ее называем. Та комната склад. Вот. Еще немножко ушли сюда. Вся проблема в том, что стены вчера не росли ввысь особо. С 5-го ряда мы продвинулись на 6-й, но зато ушли в длину. Тут, в принципе, почти стены доложили, которые должны будут уйти сюда. Такая особенность, что в этой части сарая будет 9 рядов шпал, а в том 7. Вот. Поэтому тут чуточку выше надо делать. Сейчас мы накроем. Наш инструмент. Оп. Оп. Пойдет. Ну вот, вернулись домой. Не зря оказалось, мы жгли костер. Стал плюс 21. Ой, минус 21. Вот. Молодцы мы какие. О, какие рисунки Мороз нам на окнах нарисовал. Молодец, тоже как и мы. Вот. Все небо он затянул тучками. Снежочек медленно падает. Красота. Пойдем на обед. Ну вот, время почти 8 вечера. Не выключай пока. Мы же снимаем. Сегодня 13 января. А день недели какой? Среда. Вторник. Вот. Обещал я заснять, как мы работаем при свете фонарей. Вот такую высоту уже понаделали шпалы. Сегодня занимались бойней. Вот это вот все положили. 5-й ряд начали. Вот. Как-то оно вот так. Что скажете о нашем нелегком труде? Труде. Без комментариев. Ну ладно. Как-то так, такой прогресс.